Поздравляю вас, дорогие друзья! Вот мы перешли к второй части нашего видеоурока, видеовстречи «Батл с французской грамматикой». Мы занимаемся переводом, и мы сделаем это качественно, но еще важнее, то как мы в устной речи представим себе применение этих фраз. Закройте на секунду глаза, представьте себе, как вы говорите любую фразу из того 9 или 10 упражнения, которое мы сейчас будем выполнять письменно вначале в тетрадке, потом проверять, как это сделано у меня в предложенном вам уроке. И самое главное, как это звучит, но звучит человеку, о котором мы сейчас подумаем. Закройте глаза, представьте себя вместе в Франции или во Франции, с кем вы общаетесь на французском языке. 32-я фраза просто, навскидку, любая. 32-я фраза на странице 146. Я живу довольно далеко от метро. Итак, в этой ситуации вас спрашивает какой-нибудь франкофон. Здесь просто близкая тема совпала. Не знаю, франкоговорящий африканец, раздающий какой-нибудь, я не знаю, там, Paris je t'aime, какая-нибудь выставка, флайеры раздает. И в Москве, там, в другом городе, на выходе у нас просто бывает много афрофранцузов, франкоговорящих, которые в Москве раздают флайеры, говорит, vous habitez où? И вы говорите, и вот здесь вы представляете, как вы эту фразу будете произносить. Я живу довольно далеко от метро. Так она станет по-настоящему вашей. Эта фраза, она станет ближе к говорению. Потому что на письме она так и останется в плоскости, это планиметрическая. Она должна врасти в реальность. Вот это в нашу 3D реальность. J'habite. И вы стараетесь говорить сами, несмотря на то, что вы написали, постарайтесь произнести эту фразу самостоятельно. И так фразу за фразой. Это настоящая обработка, вот мыслительная, ментальная и настоящая обработка подлинного французского языка через вас. J'habite assez loin de métro. J'habite assez loin du métro. И так вы приобретете гораздо больше, чем то, что могли бы выполнять классическим школьным, таким хрестоматийным, классоручным образом через письмо ручкой. Итак, когда ты делаешь задание, утром или вечером? Quand fais-tu tes devoirs, le matin ou le soir? Вторая, он звонит нам каждый вечер. Il nous téléphone chaque soir. Третья, их поезд прибывает в 9 часов вечера. Leur train arrive à 9h du soir. Четвертое. Что вы делаете сегодня вечером? Qu'est-ce que vous faites ce soir? Пятое. Как-то вечером он звонит и говорит, что хочет нас видеть. И это спустя 6 лет. Un soir, il nous téléphone et dit qu'il veut nous voir. Шестая фраза. Она уезжает из Москвы сегодня утром. Из Воркуты. Elle part de Moscou ce matin. Седьмая. Однажды утром он приходит к Франсуа и говорит, что уезжает в командировку в Марсель. Не из фильма «La chèvre», он невезучий случайно. Un matin, il vient chez François et lui dit qu'il part en mission à Marseille. Восьмая. Я выбираю место у окна. Je choisis la place près de la fenêtre. Девятое. К этому костюму черный галстук не идет. К спортивному костюму вообще мало чего. Alors, la cravate noire ne va pas à ce complet, à ce costume. Десятое. Я должен обсудить это со своими родителями. Je dois discuter cela avec mes parents. 11. Вы не должны об этом думать. Vous ne devez pas y penser. 12. Что ты видишь на этой картине? Qu'est-ce que tu vois à cette image? Il est à ce tableau. Il est à cette toile. À cette peinture. Я полагаю, 13-я фраза. Это должно их заинтересовать. Je pense, je crois, je suppose que. По-французски всегда важно вводить этот союз. Que cela doit les intéresser. Je crois que cela doit les intéresser.
Опять же, да, мы можем грамматические синонимы приводить. Je crois qu'ils doivent s'y intéresser. 14. Я думаю, это их последний матч. По-французски будет «я думаю, что это их последний матч». Je pense que c'est leur dernier match. 15. Сделайте это для своих друзей. Faites-le pour vos amis. 16. Поговорите об этом с его родственниками. Parlez de cela avec ses parents. Avec ses proches, с его близкими. Или avec ses parents, с его родственниками, родными, родителями. Слово выступает в разных значениях. 17. Обычно эти истории детей не интересуют. Но только не наш. Alors, d'habitude, ces histoires n'intéressent pas les enfants. Опять же, да, мы вводим обстоятельства места как возможный вариант, но задумываемся о практике использования французами сначала существа вопроса. Ces histoires, эти истории, ces histoires n'intéressent pas les enfants. Итак, les enfants s'installent devant la table et commencent à dessiner. Если карандашами, опять же, да, или à peindre. À peindre, рисовать красками. 19. Где дети? Они играют во дворе. Où sont les enfants? Ну, те самые дети, которых мы ищем, поэтому определенный артикль. Ils jouent dans la cour. 20. Этот ребенок болен, у него красные глаза. Cet enfant est malade, il a les yeux rouges. Современные дети сказали бы, что он просто вампир. 21. Это ты, Франсуа? Да, это я. C'est toi, François? Oui, c'est moi. Ну что, урок такой на УА у нас. W, классная буква, в смысле классоурочная буква. 22. Как вы находите мой костюм? Я его все время прячу, а вы умудряете. Comment vous trouvez mon costume? Comment est-ce que vous trouvez mon costume? Comment trouvez-vous mon costume? Последние две фразы относятся к категории грамматических. Первая фраза к категории того, чтобы говорить, не обращая внимания на грамматику. Я нахожу этот фильм интересным. 23 фраза. Je trouve ce film intéressant. 24. Он рассказывает нам о своем детстве. И мы спим. Il nous parle de son enfance. Parler de quelque chose, рассказывать о чем-либо. Raconter quelque chose, рассказывать что-либо. О чем-либо по-русски. Слышите, управление, да? У нас тоже глаголы управляются предлогами. В французском языке parler de, рассказывать что-либо. Raconter quelque chose. Il nous raconte sur son enfance. Il nous raconte son enfance. Вот такие варианты существуют. То есть он нам рассказывает о своем детстве, можно так сказать. Il nous raconte son enfance. Тоже как один из вариантов. У меня 25. Фраза «нет спичек, ты можешь одолжить мне свою зажигалку». Je n'ai pas d'allumette. Peux-tu me prêter ton briquet? 26. Я вижу, что вы не любите одолжить книги. Je vois que vous n'aimez pas prêter les livres. 27. Это наша комната. Вот мой книжный шкаф, вот мой письменный стол. C'est notre chambre. Voilà ma bibliothèque. Voilà, voici. Да, по вопросу voici, voilà. Употребляйте как хотите. Только для разнообразия, да, чтобы одно и то же не повторять, следует употреблять voilà и voici в одной фразе. С чего начать? Первая у нас первичная voilà, или потом была уже курица voici. Наоборот. Разницы никакой нет в смысле. C'est notre chambre. Voici ma bibliothèque. Voilà mon bureau. Хорошая наша комната, здесь все мое. 28. Вот их дом, а вот дом их сына. Alors, voilà. Leur maison. Глагол не требуется, глагол уже в самом слове voilà. То есть посмотри сюда. Voir, это смотреть, видеть. Увидеть здесь, да? Глянь. Alors, voilà leur maison. Et voici, ну почему бы не сказать, et voilà la maison de leur fils. 29. Это зеркало слишком маленькое. Ce miroir est trop petit. 30. Шкаф стоит у стены слева. L'armoire est près du mur gauche. 31. В этом письменном столе 3 ящика.
il y a 3 tiroirs. Il y a 3 tiroirs dans ce bureau. Dans cette table. Просто письменный стол. 32. Я живу довольно далеко от метро. J'habite assez loin du métro. J'habite assez loin du métro, monsieur. Oui. Твой письменный стол, 33, стоит слишком далеко от окна. Ton bureau est trop loin de la fenêtre. 34. На углу нашей улицы большой магазин. Il y a un grand magasin au coin de notre rue. В углу комнаты 35 стоит маленький низкий стол. Il y a une petite table basse au coin de la chambre. 36. Посмотрите на эту фотографию. Это мой брат в детстве. Regardez cette photo. Ну, они как-то странно обозначают фото, видео, la vidéo, la photo, la photographie, la bande. Regardez cette photo, без всякого предлога, c'est mon frère dans son enfance. 37. Не уходите далеко. Ne partez pas trop loin. Ne partez pas trop loin. 38. Ты смотришь телевизор? Да, если есть интересные передачи, то есть не смотрю. Regardes-tu la télé? Oui, s'il y a des émissions intéressantes. То есть, s'il y a, превращается в s'il y a. Regardes-tu la télé? Oui, s'il y a des émissions intéressantes. Переходим к 10-му упражнению. Итак, финишная черта, сосредоточились, написали все упражнения, проверили с помощью видеокартинки, которые я прилагаю, и проработали вместе со мной с точки зрения произношения правильность написанного. Первая фраза. Мой брат студент, он учится на юридическом факультете. Mon frère est étudiant. Il étudie à la faculté de droit. Il fait ses études à la faculté de droit. Вторая фраза. Ваша сестра тоже студентка? Да, она студентка, она учится в университете. Votre sœur est étudiante? Oui, elle est étudiante. Elle fait ses études à l'université. Elle fait ses études à l'université. Elle étudie à l'université. Третья фраза. У него есть родственники в Москве? Принципиальный вопрос. A-t-il des parents à Moscou? A-t-il des parents à Moscou? Четвертое. Это его родственница. Это не... Попянка Саган написал. Alors, est-ce sa parente? Четвертая фраза. C'est sa parente. Это его родственница. Пятое. Его родители приезжают через 2 дня. Ses parents arrivent dans 2 jours. Шестая фраза. Я живу недалеко от театра. J'habite non loin du théâtre. Ну как недалеко, в концертной яме. 7. В этом маленьком французском городке почти у всех домов красные крыши. Dans cette petite ville française, presque toutes les maisons ont des toits rouges. Presque toutes les maisons ont des toits rouges dans cette petite ville française. Dans ce village français, если хотите. Вот такие варианты перевода 7 фразы. 8. Ты любишь зиму? Aimes-tu l'hiver? 9. Зимой на юге Франции не холодно. Il ne fait pas froid en hiver dans le midi de la France. Il ne fait pas froid dans le midi de la France en hiver. Обстоятельства места и обстоятельства времени
Здесь не настолько принципиальны в расстановке этого предложения, чтобы дебаты по поводу истинности расположения этих обстоятельств не очень долго продолжались. Скажу, что оба варианта вполне уместны. 10-я фраза. Она всегда занята, даже в субботу. Elle est toujours occupée, même samedi. Elle est toujours occupée, même samedi. 11. Мы часто занимаемся в этой библиотеке. Nous travaillons souvent à cette et dans cette bibliothèque. Здесь карманный предлог dans или указательный пространственно предлог à уместен, как и предыдущий. Насколько же французский глагол точны здесь? Nous travaillons. Сразу понятно, чем нравится. 12. Летом в нашем саду много цветов. Il y a beaucoup de fleurs en été dans notre jardin. Il y a beaucoup de fleurs dans notre jardin en été. 13. Летом в Люксембургском саду всегда много студентов и детей. И песня Дассена «Le jardin du Luxembourg» там еще звучит. Il y a beaucoup d'étudiants et d'enfants au jardin du Luxembourg en été. 14. Этот магазин находится на углу улицы Швази. Ce magasin se trouve au coin de l'avenue de Choisy. Ce magasin est au coin de la rue de Choisy, de l'avenue de Choisy. Известная улица. 15-я фраза. Эта библиотека находится недалеко от Люксембургского сада. Cette bibliothèque se trouve non loin du jardin du Luxembourg. 16. Постарайтесь найти тихий уголок. Да уж, постарайтесь. Где его можно найти? Alors, tâchez de trouver un coin calme. Tâchez de trouver un coin calme. 17-я фраза. Это очень тихая улица. C'est une rue très calme. C'est une rue très calme. Très tranquille. 18. По воскресеньям многие парижане уезжают из города. Dimanche, beaucoup de Parisiens quittent la ville. Plusieurs Parisiens quittent la ville dimanche, le dimanche, chaque dimanche, tous les dimanches. 19-я фраза. Я хотел бы поехать за город отдохнуть. Je voudrais aller me reposer à la campagne. Je voudrais aller me reposer à la campagne. André хочет отдохнуть несколько дней за городом. André veut se reposer quelques jours à la campagne. André veut se reposer quelques jours à la campagne.